Всем привет, с вами Ренат, и мы продолжаем играть в WW2 Rebuilder. Да. Так. Создать. И создать. Я знаю, для чего нужен удлинитель лесов. Теперь тут не получается залезть. Ладно. Пофиг. Угу. Поврежденное здание. Чё? Теперь я могу. Все. Значит, эту лестницу больше не нужна.
Ладно, пока что попробуем колокольню починить. Так, получается, первым идет у нас. Тут можно собраться. Так, что там? Металл. Раз, два, три. Металла может не хватить. Только бы больше металла не требовался. Ну, слава богу, это доски. И сколько же требуется? Да ладно, чем не упасть, что ли? Ты ж дурака. Металл. О, все. Максимум металла. Нет, но по идее это украшает. Нет. Или что?
Или его нельзя сделать? Какая-то хрень. Почему я не могу ничего поставить? Ну пока что вычистим все. Так. Ну-ка, ее.
Трава мешает. Трава мешает построить огромный дом. Оно требует, чтобы я почистил. Вот где Колокол находился все это время. Получено достижение. Отремонтируйте повреждения. Там непонятно, что именно надо ремонтировать.
что тут сделать надо? Может, что-то скрафтить там. Стройматериалы. Ну, на всякий случай настил. Дневник. Главное цели. Можно хоть все. Угу. То есть в ремонте еще нуждается интерьер здания. Не понял. Ну-ка. Ну как же. 3. Я не знаю, что это делать надо. Ну-ка, так. Кстати. Генеральное агентство по строительству дирижаблей Зеппелайн, линия Гамбург, Америка. Я понял, что там. Все это время мне не позволяла лишь одна деревяшечка там строиться. Вы представляете? Одна деревяшечка, маленькая такая, не позволяла строиться целому дому. У меня скоро так подгорать начинает. Будет. Реально, скоро начнет подгорать у меня.
Все виды ресурсов сейчас притащу. Больше всего у меня дерево. Потом будем его еще красить, походу, этот дом. Остается. Раз, два, три, четыре. 4. Ну-ка, она реально вытащила суммитель оттуда? Сломано. Нет. Дом почти достроен. Раз, два, три, четыре.
Все основные задания выполнены. Мы продолжим. Мы будем делать не основные задания сейчас. Так, очистить, тировать рынок. Это будет трудно. Так. Это выполнено. Вот это. Сделайте пожертвование на военную помощь немецкому Красному Кресту.
Так. Давайте. Очистим все.